За роки незалежності України питанням цивільного захисту населення приділяли небагато уваги. Напевне, не вірили в актуальність цього питання з огляду на події сьогоднішні на сході України. Актуальність питання цивільного захисту населення. Значно виросла. Що робити, як захистити себе жителям нашого міста в разі виникнення якихось непередбачених ситуацій? Ми вирішили з'ясувати у відділі з питань цивільного захисту населення міського конкому і, звичайно, звернулися до керівника цього відділу. Як зазначив Олег Бошаков, сів радянського союзу, країни, яка протягом усього свого існування знаходилась в стані мирного протистояння так званої холодної війни, змінилося багато. Зокрема, цивільна оборона вже не підпорядковується мінобороні. Если вдаваться в историю, когда была гражданская оборона при Советском Союзе, но на первоначальном этапе и в конце уже до распада Советского Союза система гражданской обороны входила в Министерство обороны. И курировал гражданскую оборону один из заступников министра обороны Советского Союза. Тогда в каждом городе, практически категорированном городе, были штабы гражданской обороны. Они, в принципе, разрабатывались и работали. У них было прямое подчинение. То есть они городу не подчинялись, а подчинялись там областному штабу гражданской обороны. И были предназначены главная задача это при нападении противника на территорию определенную Советского Союза. Там разрабатывались планы. В основном, я думаю, даже не открою секреты вот по старым тем документам, которые мы имеем по информации по городу Коростыню, когда был штаб гражданской обороны. По городу Коростуню наносилось три ядерных удара. И в связи с этим уже разрабатывались определенные планы на работу гражданской обороны. Обороны. Это первый ядерный удар, который должен был наноситься по железнодорожному узлу, так как у нас скорость крупнейший железнодорожный узел юго-западного направления. И плюс один удар по водоканалу, и второй удар по ядерным по очистным сооружениям. Это ну, понятно по водоканалу, когда выходит из строя водоканал, уже воды нет. Плюс выходит из строя очистные сооружения, это уже получается, канализация не работает. Это начинается эпидемии, болезни. И так было предназначено, были планы разработаны. Плюс в советское время весь город все неработающее население и те, которые предприятия в особый период или военное время не работают, они должны были эвакуироваться. И вот у нас буквально до 2002 года все планы были на эвакуацию города Коростыни. Ну, на сегодняшний день я понимаю, что это же нереально. За, например, там, несколько часов, это в лучшем случае, або, возможно, даже... Хвилин, В 2004 году все планы эвакуации были отменены, те, которые выводили население за территорию города Коростаня. И уже концепция была разработана, эвакуация населения при какой-то имоверной, надзвучайной ситуации. То есть у нас была разработана при катастрофическом подтоплении или наводнении. Из, из, этих расчетов все вот эти планы у нас были рассчитаны. Рассчитаны там улица Селезнева, часть Человки, улица Набережная, и Древлянская, и по этим населенным отдельным улицам и домам мы работали. Это входило, в принципе, где-то около 135 домов или около полутора тысячи жителей. Вот на эти полутора тысячи жителей была рассчитана эвакуация. Ну, сегодня мы боимся не так подтопления, напевно, а, а певного розгорнення військових дій, які, можливо, могут теоретично достигнуть и наших территорий. Ну, все годы независимости, 23 года, я думаю, каждый житель Украины, каждый гражданин даже в страшном сне не мог подумать, что начнутся такие боевые действия потому что какая-то неопределенная и, не, неизвестная война, которая, идет по отношению к Украине. Для этого то же самое. У нас есть разработанные планы на территории, потому что из расчета того, что сейчас происходит на Востоке, вот эти бомбежки, когда с снарядов стреляют сепаратисты, плюс, плюс непонятно, с минометов стреляет, ездят какие-то группы непонятные, обстреливает мирное население. С этого расчета должно быть и у нас есть планы эвакуации населения или эвакуации населения в подвальные помещения. Потому что в городе Коростене существует еще, не надо путать, есть убежище, то есть, или как в народе называют бомбоубежище, у нас их 23 убежища, которые предназначены только для укрытия наибольшей рабочей смены на предприятиях. И практически у нас у каждого предприятия, которое будет работать в военное положение или в военное время, у нас есть убежище, включая железную дорогу, водоканал, Коростенский и медиков и так далее по тем предприятиям, которые будут работать для мирного населения. Вот все, я думаю, все ходят, смотрят. У каждого есть еще коморки в подвалах под домами. Для мирного населения предназначены у нас подвальные помещения в нашем городе. То есть у нас на сегодняшний день на учете, на облику стоит в отделе по вопросам гражданской обороны, гражданской защиты 153 подвальных помещения. С теоретического расчета Если у нас шістдесят п'ять тисяч город користень, то с розчота 153 подвальных помещений у нас укрывается даже восім із п'ять Як зауважив мій співрозмовник, частина підвалів стали приватною власністю, частина забудовані мешканцями, ще якась підтоплені. Проте кожній родині повинна знайтись місце в укритті, де саме знають спеціалісти жрепів. Вот для этого и законодатель разработал постанову Кабинета министров про создание при каждом Гжеке консультативных пунктов. У нас создано 4 консультативных пункта при каждом ЖЭКе. Любой гражданин, который приходит по месту жительства, может прийти в этот консультативный пункт. Там разработан график ответственных лиц, которые должны дежурить каждый день. Плюс там есть журнальчики, есть методические пособия, есть памятки различные и представитель жилищно-коммунального который должен рассказать вам, какие действия ваши. Плюс он вам должен рассказать, к какому вы подвалу или на простейшем укрытии вы должны приписаны. Потому что они во всех домах есть у нас подвальные помещения. К примеру, вот я жил по Сосновскому 44Б. Вот. Там есть подвальные помещения, а соседний дом уже по Сосновскому 46, по-моему, там уже подвального помещения нет. Вот этот 46-го дома должен 44-му укрываться. Вот. У них все по календарному плану, по графику должно быть расписано, включая маленькие предприятия, то есть малые предприятия, те, которых нет и работают они в домах, тоже самое приписано, должны быть какому определенному подвалу. Олеже Георгійовичу, Ну я думаю, що це буде досить складно. Якась черга повинна бути для того, щоб кожному жителю е, приписаному до, до певного ж, такого, що живе на території певного жрепу, пояснити окремо, куди він повинен іти в кожному жекі мало бути розписане і має бути зроблена інформаційна доска, де має бути расписано, какого жителя подъезда должны где укрываться. Поэтому там работа, она их по состояниям на июнь месяц 2014 года, все начальники ЖИК отчитали, что у них подвальные помещения, часть, которая предназначена для укрытия, они готовы. Нак в жреб, та то сам не сдавайся. Инстинкт самозахисту підказує с пустыми руками в укриття бігти не варто определенной чрезвычайной ситуации или на особый период, когда уже получили сигнал о том, что нужно эвакуироваться, что с собой брать. Первое. К примеру, даже приведу свои, свой пример, вот, например, пожизненный. У меня дома, в квартире, все документы, они все собраны, паспорта, удостоверения, пенсионные, различные там аттестаты, свидетельства о рождении. У меня специально есть сумочка такая небольшая, и все документы сложены там. У меня, к примеру, есть набор вещей, потому что ну, у каждого в шкафу, я думаю, у нормального человека, у каждого в семье, например, вот, у мужа отдельная полочка, у жены своя полочка, у детишек свои полочки, и там есть, есть набор одежды я имею до одежды и белья то же самое все это лежит в стопочках я не говорю не говорю о том что нужно схватить и выезжать а то есть в стопочках уже уложено, все расписано где нижнее белье расписано я имею в виду лежит где рубашки где пиджаки где какие куртки в холодильнике у меня к примеру всегда есть набор консерв ну к примеру я буквально на прошлой неделе я купил еще 4 скумбрии. Как раз в ВТБ была скидка потом, по, -моему, по 7 гривен, а не по 14. Я купил еще себе консервы. Они у меня всегда лежат в холодильнике. Потому что согласно инструкции, согласно вот этих всех информационных листов, человек, когда услышав э, звук сирены, а звук сирены, когда у нас в городе работает, а в городе у нас 17 сирен, они практически охватывают порядка 70% территории города, это значит э, идет сигнал оповещения, внимания всем по системе цивильного защите. Поэтому сигнал вы должны дома включить радиоприемник, местное так называемое местное радио, или включить местное телевидение. И там через какой-то промежуток времени будет э, система оповещения по информации, что вы должны с собой взять и что предполагается там или воздушный налет, или еще, или авария на химически опасном объекте, или авария там на атомной станции. Вы должны взять с собой документы, вы взять, должны в сумку бросить набор э, белья. И одежды вы должны взять продуктов порядка на сутки с собой и пойти в определенное место, где по этой же оповещении вам расскажут. Отож, документи, одяг, провізія, мінімальний запас це те, що потрібно захопити з собою, як тільки ми почуємо попередження. До речі, збиратися потрібно швидко. Отож, варто потренуватися, бо може статися, що вже не треба. Як же власне відбувається попередження? Виявляється, містом лунає сигнал, який, на жаль, не почують у пашинах, чи чолівці. А далі по місцевим радіо і телебаченню буде лунати попередження про те. Яка саме надзвичайна ситуація має статися тут? Запевнив Олег Бошаков все дуже чітко. Оповіщенню населення протягом років незалежності України приділялася серйозна увага. Будки тому йдемо.» зрозуміло. Отож, шановні телеглядачі, нам вдалося з'ясувати, що цивільна оборона в нашому місті не знаходиться в початковому стані. Багато чого зроблено, робиться, але багато чого ще й заплановано. В будь-якому разі з певнестю можна стверджувати оповіщення про виникнення надзвичайної ситуації. Ми обов'язково отримаємо. Є багато питань. Чи працює система, чи все залишається лише в рамках теорії? Чи в критичний момент спрацюють відповідальні служби, та й ми власне також? Адже від того наскільки грамотно ми будемо діяти, залежить можливо життя нашої і наших близьких. З'ясуємо це в подальших програмах. Ми повинні бути готові саме на цьому робимо наголос за